В Светлогорском районе Калининградской области участковый Игорь Зубчик спас рыбаков, которых вынесло в открытое море. Полицейский на служебном катере патрулировал акваторию Балтийского моря. Получив информацию о ЧП, он направился на помощь. Ветер, волны и практически нулевая видимость существенно затрудняли поиск. Офицер полиции обнаружил рыбаков в 10 километрах от берега. Игорь Зубчик доставил терпящих бедствия людей к берегу.